Всем привет, это Руслан и его план, и мы на маленьком островочке у южного берега Крыма. Я и Планчик учится летать в этой серии, обязательно посмотрим. Пробуем ловить рыбу, пробуем нырять с ружьем, собираем всякие морепродукты. Пока что все нравится, надеюсь, к вечеру будет клев получше, а потом здесь же и заночуем. Все это дело приготовим, на утро будем ловить зубаря, будем ловить, что еще ловится. Погнали! Ха-ха-ха, не тут-то было. Я все увидел. Молодец, План, давай! О, да, сейчас костерчик разожжем. Кто так готовит рапаны? Никто так не готовит рапаны. Ну, ставить вида. В общем, все с первого заброса. Естественно, если его сюда кину, мы его потом поймаем. Молодец, молодец. Пошли. Мы с Плака, дамы и господа. Мы в совершенно новом для меня месте. Я тут ни разу не был. Вот он за мной Аюдак, Медведь-гора. На нем мы рыбачим. И за ним там Гурзуфи, любимые рыбацкие места. И меня интересуют острова. Островок напротив Санта-Барбары один называется. Птичьи острова их еще называют. Это буквально 3 скалы, 2 в одном месте и 1 в третьем. Они, конечно, небольшие, но, мне кажется, там вполне реально переночевать. Там есть и зубарь, и горбыль, и кефаль, говорят, там видели. В общем, все звучит более чем привлекательно. Сейчас план остудиться. Тут дорога не близкая. 2 часа ехали от Севастополя. О, приятель прилетел к тебе. Иди сюда. Все, сушись, сиди. Надо же, интересуется, смотри. И взрослый еще подлетел. Еще совсем недавно они его вообще не замечали. Меня 2 недели не было, я был в отпуске. Кому, кстати, интересно, групперов пострелял, сибасов, дораду половил. Я там вел небольшой отчет у себя в телеграм-канале. Загляните в описание под видео, там есть ссылка. Можете все посмотреть. И вот на днях вернулся. За это время он еще подрос. Окончательно ушел этот детский пух. Стали все сплошные перья. Вот, ну и по идее, вот он сейчас вот-вот должен полететь. Сегодня будем тренироваться. А вот справа видно выход течения, да? Здесь какой-то стык такой, вода рябит. Меня предупреждали, кстати, подписчики. Это спасибо Виталию. Он, кажется, из Алушты. Он мне подсказал точку выхода здесь. Достаточно близко. Я насчитал 200 шагов от машины и прямо до кромки воды. Ну, по сути, там буквально 70 метров, наверное. Небольшая лесенка. Ходить удобно. От парковки. Да, ну и говорят, что в течение бывает такое, что здесь, мол, нечего делать с одноручным веслом. Каякерское нужно. Я сразу воспринял это как вызов. И каякерское весло оставил в машине. Вот. Ну, у меня все равно нету спинки, сижу я на ящике, а без спинки гребля как бы двойным веслом, она не так много выигрывает у гребли вот таким классическим саповским. Уже показались впереди первые скалы. Нам не сюда, нам дальше. Вообще ландшафт очень интересным выглядит. Я уже отсюда вижу, что там вот какие-то темные белые пятна справа от островов, достаточно далеко от берега. И заметьте, насколько здесь сразу меняется ландшафт. То есть здесь я ехал по южному берегу Крыма. Шел такой как бы, ну, горы, и возле них маленький порожек, на котором все эти городишки расположены. Ялты, там, Алупки всякие, все остальное, Гурзуф. И вот, собственно, Аюдагом это дело заканчивается. И здесь уже так не горы, а холмики, по сути. Туда дальше идет все это дело Калужское. Там уже дальше Судак, Феодосия, Керчь, и уже Крым заканчивается. И там уже вообще холмики-холмики. Здесь еще на горушки немножко похоже. Ну и, разумеется, рыба всегда любит стыки, да, то есть где один ландшафт сменяется на другой. Это самое интересное. Аюдаг вообще классное рыбное место. И здесь его увидим тоже. Ну, не будем загадывать. Посмотрим все лично. Посмотрим, что удастся поймать, подстрелить. Еды я с собой не брал никакой. Так что в любом случае нужно поймать какую-то еду. Задача номер 1. Кроме того, хорошо отдохнуть, развеяться. И, кстати, обещают какую-то переменную погоду. В прогнозе была гроза
и дождь. Пока я ничего не вижу, но отдаленно гром вдалеке был слышен. Вот она, первая скала. Тут такая отвесная. Здесь расположиться было бы неудобно. Но и здесь местами мелко, чуть ли не плавник цепляет за скалы, а местами ямки с глубиной. Вообще рельеф очень интересный для подводной охоты. Но вот тот островок, на который я хочу попасть, туристы облюбовали нормально. Там сейчас куча народу. Может быть, тогда, правда, понырять пока вот здесь. Панчик, ну что, посмотрим, будет нас держать, только осветление или нет. На еду, да, вначале что-нибудь поймаем себе? Вот кукушечку. Без проблем. Ты, наверное, не голодный. Дома ты ел, это хорошо. Пока не сильно голоден, да? Главное, что я за тебя спокоен, что еда у тебя есть. Не забывайте поливать свою маску, чтобы она не потела. Она все равно потеет, значит, у вас не обожжено силиконовое напыление. Дело в том, что современные маски, в отличие от старых советских, которые были из резины, делаются из силикона. В процессе производства силиконовая пыль попадает на стекла, потом потеет. Для этого нужно вначале зажигалочкой изнутри обжечь стекла на новые маски, а потом на ночь, часов на 12, лучше на 24, намазать зубной пастой, фейри, вообще всем на свете, все, что у вас есть, намажьте и смыть. И потом перед каждым погружением еще плевать на нее. Так, ну что, дальше ее понырять. Давай, слезай с ласты. Слезай с ласты. Молодец. В душе это все-таки баклан. Хочешь нырять постоянно. Мокрый весь. Все, сиди. Мелкое, а попадание четкое в голову. Молодец, сторожишь. Молодец, Ванечка, молодец. Хвалю. Все, скромная добыча. Значит, из плюсов нырялки. Я очень качественно остудился. Ого, молния только что была там. Прям куда-то в берег. Сейчас туристы разбегутся с островочком, туда пойдем. Далеко достаточно, грома не слышно, но вот там явно дождь уже льет. Так вот, из плюсов. Остудился, да, кефальку маленькую стрельнул, тоже, да. Вначале стайка еще была, даже были покрупнее, но разошлись и не вернулись больше. Зубарики вот такие маленькие, ну, собственно, середина дня, если утром, наверное, здесь есть крупные. Лоскиря нет вообще, то есть вместо него вот эти мелкие зубари. Что еще? Да больше ничего, толпы зеленых крупных, не сильно прозрачная вода, такой мутнячок есть. И там действительно под берегом тянет прям такое течение, прям поток. Вот, ну, собственно, чуть от берега отплыл, здесь нормально. А там, да, ну, наверное, на весле проблематично против него угрести. Интересный берег, да, это бывшие эллинги, застроились маленькие отели, в гостишечки. То есть эллинг — это фактически рыбацкий домик, где у тебя лодка стоит на причале, а внутри сарайчик, типа гаража, короче.
Но на них в какой-то момент стали строить второй этаж, третий, четвертый и некоторые даже 7-й. Потом, конечно, все дело запретили, но уже сносить не сносили, легализовали все это. Раньше времена другие были. Вот, и теперь вот эта штука стоит, все это дело называется Санта-Барбара. И она не одна такая по Черноморскому побережью. Есть еще такие места, в Алуште есть своя Санта-Барбара тоже. Так, дождь все ближе. Вот видно, одна стенка, да, дождя идет. Вон вторая еще, но она какая-то тощая такая. Там уже нормально поливает. Ну и, соответственно, через нас пройдет минут за 15-20. Вот наш островок. Сейчас мы на нем парканемся. Планчик только подсох. Мог полетать, попробовать. А сейчас дождем опять промочится. Я могу, в принципе, ему из сапа сделать убежище. Да и себе при желании тоже. Обплывем его по кругу, посмотрим, где самое удобное место. Вау, да там бассейнчик есть посередине. Фух, вообще сказка. Вот там можно ночевать. Сап туда закинуть и на нем спать. Идеально ровная поверхность. Очень круто. Можно и парковаться. Молодец, Планчик, молодец, первый полет. Полет Планчика! Счастье нет предела. Молодец! Давай еще разок. Встречный ветер ему помогает. Сейчас ливанет дождь, уже первые капли. Молодец! Круто! А вот Планчика можно спрятать, чтобы он не промок. Да, блядь. Ты молодец. Молодец, молодец. Пока сидим вот здесь. Вот тут хорошо, да? Вот тут на затишье камень горячий. Это будет круто держать на горячем камне, смотреть на молнии и сверху обмываться дождем. Да. Вот тебе ливануло, так ливануло. А у Планчика приятеля завелись. Раз и два. А вот посередине наш. Рапаны на мелких тоже сойдет. Морской коктейль будет сегодня на утро.
штраф какой. Мы его выпустим, конечно, на них запрет полный. Хотя их сейчас много размножилось. Но вот за одного такого штраф 10 тысяч. Это скальник. Хороший размер, это мальчик. Вот у него здесь такая как бы пипка, да? А у девочки там круглая такая штучка в гейках формируется. Мы его посадим назад, где сидел. В половине из раковин, особенно вот таких старых, сидят рачки-отшельники. Вон там клешни виднеются. Те, что покрупнее, это рапаны. Вот у них крышечка закрыта здесь. А эти живут потом в пустых раковинах рапаны. А сами рапаны питаются здесь мелкой мидией. Они сидят и отрывают их по кусочку и жуют внутри. Вот, молодец. Твои вот кореша прилетели тут. Говорят, ты им сказал, что я сейчас рыбой кормлю или что? Может, гоняешь, тоже полетаешь с ними? По-моему, ты готов вполне. Молодец, план, давай! Класс! Ты красавчик. Телефон. Пошел. Планчик. Молодец, парень. Иди ко мне. Молодец. Планчик. Вот молодец. Какой ты умница. Отлично. Ну, мы, собственно, никуда не дергаемся, у нас все хорошо. Ветер сейчас стихнет, пойдем дальше рыбачить, купаться. Попробуем горбыля поймать. Говорят, здесь еще пиламида есть. Ну, по утрам. Молодец! Ура! Горцон. Ты даже не учился. Я учился, и то так не научился. А ты просто взял и полетел. Начала клевать ставринка, сейчас стемнело, чуть-чуть ее подергаем, а потом переставим уже раков на донные джиги, будем пробовать горбыля найти. Ну, здесь рядышком ставринка. Да. Да, на джиг. Ну, такая средненькая ставринка. Не мелкий. Мелкая пришла. Это планчику. Планчик налетался. Ничего ему не надо в жизни. Ой-ой-ой. Ладно, со ставридой все понятно. Завещаю вам свою палку, можете пользоваться. Она ловит, сам иду нырять. Горбыли плавают. Вот здесь полкилошка тусуется. Но стрелять не буду, мелкий. Удивительное дело, и лоскини ночуют, штуки 3 крупных, и, ну, как бы, где они были днем. Офигеть, дельфинов слышно, пищат в воде дельфины. Где-то рядом.
Были бы забои, было бы лучше. Ну, интересно, спортивненько. Грабелька, получается, только мелкого видели. А таких лоскелей сколько хочешь настрелять можно. 5 штучек взял. Чисто на еду. С ними, за ними со строгой интереснее было бы. Видео вот такие некрупные. Может будет поднабрать еще по желанию. Мне кажется, и так мне еды хватит. Погода стихла полностью, штиль такой хороший. Вода теплая достаточно. Ну, мутная, кстати, блин, мутная. Вот было бы почище, было бы повеселее. Приличные лоскили. На удочку таких ловить и радоваться. Друзья тоже интересно их выслеживать. Они так в траве чик-чик-чик, туда-сюда-сюда и пытаются затаиться. Нескольких я вначале не стрелял. Я вот плывал так панчиком, тыкал их, кыш-кыш, туда-сюда. Потом думал, немножко брать нечего, наверное, хоть что-то пострелять. Планчик тем временем уже поужинал. Семен говорит, 3 штуки ему скормил. Ставрида, это хорошо. О, да, сейчас костерчик разожжем. Будем готовить морской коктейль. Я думаю, моллюсков мы сейчас пока будем гореть. Приготовим, а рыбу в угольки закатаем. Так, ну что, пошла ночная рыбалка. У меня, значит, ёрш уселся. Семёна ставрида. В общем, все с первого заброса. Сейчас будем кидать дальше. Я вот такого таракана поставил, вы его уже видели, горбылей я на него ловил. Мне нравится, что он пахнет ванильной кока-колой. Я его, кстати, выиграл у ребят в клубе рокфишинга. Это группа в Телеграме. Заходите туда, тоже выигрывайте классные призы. У меня вон и ящик меха от них есть. Обалденный просто. О, так можно уже моллюсков кидать. Там уже сейчас все уже будет окей сейчас. Вот так. Кто так готовит рапаны? Никто так не готовит рапаны. Сейчас гурманы опять скажут, что нужно было их вначале поколотить камнями, потом вынуть из осколков и слегка отварить, жарить, может, с лучком. Но мы в походных условиях не люблю вообще рапаны, просто так. И в любом случае не приготовиться много им не надо, он уже открывается. Так, крышечка с ножки отойдет. Можно будет пробовать. Пусть постоят минут 5-10. Планчик дежурит прямо. Да, он уже прям 8. Сегодня, правда, он налетался. Столько приключений. Бедолага потерял коготь на лапе. Сейчас покажу вам. Видимо, неудачно приземлялся, когда еще штормило. Вот на одной лапе когтят нету теперь. Кровь была. Я уже думал перебинтовывать его. Ну, вроде все это нормально. Планчик, дружок. Все хорошо. А на что ты в итоге ловишь? На пильке? О, нормально. Ну что, пилькер. Здорово. Пробуем быстренько какую-нибудь самую крупную. Выкручивающим движением нужно. Опа, изъять так вот. Лучше бы ей быть готовой. Что не готовая, она так сильно йодом отдает. Мне еще приятно во рту становится. А сзади это печень. Печень грех не съесть. Вот это потроха. Это мы выкидываем. А, планчиком можно было угостить. Ладно. Это основная мышца. Ну, как в улитке, если кто улиток ел. Угу. Хорошо-то. Наделали домиков для раков-отшельников. Рапан, что наш паразит? Хищник. Пошла. Вполне приемлемо. Да. Очень здоровое питание. Без соли, без сахара, Да. без канцерогенов. О, горячее. Попробуем. Прям с бульончиком тут у меня ничего себе.
очень хорошо. Все-таки полезное дело иметь с собой и ружье, и удочку. Потому что мало ли, так-сяк, либо с одним, либо с другим, по-любому на ужин наловишь себе. Что когда объективно не ахти с рыбой, то вот разнообразие подходов черно обеспечивает нормальную, вполне приемлемую рыбалку. Еще главное стимул, когда еды с собой нету, все равно будешь ловить, никуда не денешься. О, костерчик догорает. Мы нормально так объелись, если честно. Съели мы 5 лоскирей и моллюсков там, ну, рапан, попали, жмень этих мелких, миди немножко. Ну, я просто под завязку, если честно. Рыба еще осталась. Осталась ставрида, осталась кефаль. Планчик тоже улегся спать. Да, планчик. Отдыхай, мой хороший. Отдыхай, да, приятель. Ты молодец, сегодня налетался. Первую в жизни травму получил. Коготок сорвал. Ничего страшного, коготь вырастет. Шрамы украшают мужчину. Еда у тебя есть. Все четко. Можно располагаться на сапах, спать. Дамы и господа, рыбалка нас ждет утром. Сегодня мы наелись рыбы, отрыбачили. Все у нас хорошо. Можно спать. Только проснулся, значит, Семен уже ставриду ловит. Первый же раз кинул. И ёрш. Ну что, такой хороший, приличный ёрш. Уселся и не успел даже сообразить. Да, потащил. Сейчас я ее скажу, и все на склад. Ну, маленькая, ему больше нравится, видать. Да, слушай, за чайками там нужно предельно четко следить, потому что они вон там прям реально только что среагировали на что-то, отошли в сторону. Как бы и не пришлось сейчас, бросая вещи, спрыгать на сап и лететь туда. Сколько тут ходят слухи про пиламиду. Надо подготовить быстренько воблерок. Вот у меня есть с собой Magic Minnow. Идеальный вариант. Сейчас только тройники сржавели, надо заменить. Разведку, планчик. Круг почета дал над островом. Планчик! План! Хе-хе. Планчик! План! Потихоньку светает, я подсобрал водоросли на зубаря. Сейчас закинем, посмотрим. Места зубаревые, должен он быть. Нашлись тут такие желтенькие, там и зеленые есть. Ну вот эти работают хорошо. Была бы рыба. Побольше их насуем сейчас на крючок. Бросать тут далеко не надо. Так что можно не заботиться о том, что они могут слетать. Здесь вот прям под стеночку. На освещенную сторону надо кидать с утра, туда, куда свет в первую очередь попадает и где глубина есть. На стополе я выставил, ну, короче, у меня общая глубина где-то 3,5 метра, наверное, выставлена от поплавка до приманки. Ох, какое ретро безумное. Ялик Ял-4, что ли. Где-то положим здесь вот, например, чтобы, если что, фрикцион сработал, куда не денется.
О, блин, там реально котел начинается. Отлично. Сразу катушка сбоит. Зубарик сел. Хотя зубарем мы не ошиблись. Ну, не шибко крупный, но нормальный. Ага. Блин, опять я без подсака. Спасибо большое. Вот, не вцепился. Нет, не вцепился? Нет, наверное. Хорошо заглотил. А когда подсекаешь, он бывает плохо заглатывает. А когда удочку оставил, уже только слышишь, что фрикцион трещит. Хорошо, хорошо. Ну что, ты тогда за пиламидой. Я пока тут карасей половлю немножко. Хороший, ничего себе, смотри какой жиробас. О, планчик вернулся. Покупаться успел тоже. Так, ну заглотил конкретно. О, вон котел. Непонятно, что это за котел. Ну, надо проверять по-любому. Семен плывет, проверяет, что за котел. А я пока зубарями займусь. Да, у меня травы на крючке нету. Ели. Я вот еще зелененькой подтащил. Я люблю, чтобы побольше разных видов было. Ну, вы уже знаете, я уже много раз показывал, какую траву использовать. Та трава, которая растет у кромки воды. То есть ее нету глубже, потому что там ее выедают зубари и вся остальная рыба. Вот. И как бы практически везде она есть. Она бывает вот такая коричнево-желтая. Она бывает коричнево-красная, вот та лучше всех. Ну вот, допустим, здесь она не растет. Есть вот такая зеленая. Все три они, в общем-то, ловят очень неплохо. Ну, как бы самая нежная котируется больше всего. Вот красная, она самая мягенькая, такая очень пушистая. В общем, такая, как надо. Это тоже нормально. И в бой. Ха-ха-ха, не тут-то было. Я все увидел. Палка собралась убежать. Еще зубарик. Ух, какой хороший. О-хо-хо-хо. Да ладно! Такой здоровый зубарь был, сход, прямо уже сверху. Жесть, крючок маловат, что ли? Обалдеть. Я думал, он заглотил, хорошо, чё же, как же он так? Ай. Взялся опять, что будем подсекать. О! О-хо-хо-хо! Хороший! Хороший гусь! Проблема с тем, что он очень сильный. И у него очень долго силы не заканчиваются. О! Еще опасность в том, что он может откусить леску. Да как тут сильно не поможешь?
неплохо. Ух. Спасибо, благодарю. В этот раз все без осечки. За краешек губы взял. Ну, короче, надо было подсекать. Естественно, если его сюда кину, мы его потом поймаем. А мы с рожей будем его. Планчик подбивает. Так, с музыкой попробовали рыбу приманить, не получилось. Сейчас пойдем прокатимся, еще пирамиду посмотрим. Кстати, мы вчера салатик-то себе не нашли. Ульва, морской салат. Нужно только молоденький выбирать, самый зеленый. Это свеженький. А белый уже такой, ерунда. А то углеводы достаточно сложно найти в море. В основном белок. Вот, растительная составляющая. Старый. На вкус как чука. Но можно покидать вот так на горячие камни. И он в чипсы засохнет в середине дня, буквально там за 10 минут. Будет даже не чука, а нори. Как нори чипсы будут. Ладно, поскольку зубай разошелся, надо не терять времени, пойти еще пройтись. Может быть, троллингом или покидать на глубине фильтр. Где наш разведчик? Вот таких пару зубариков мы все-таки поймали. Планчика накормили, кое-что еще было. Сейчас пойдем посмотрим, может что-нибудь троллинг еще поймаем. Отойдем от берега подальше. Ну все. Спасибо этому островочку. И за приют, и за приключения, и за первый полет планчика. В общем, и за рыбу, конечно. Хоть она, конечно, и очень быстро разбежалась, такого я не видел, чтобы клев за час прошел утренний на зубаря. Ну, уже что имеем, то имеем. Может быть, просто нам Посейдон дает шанс поймать еще пиламиду. Здесь не засиживались. Сейчас отойдем километрик, полтора от берега. Кинем воблеры, прогуляемся. Смешные, конечно, эти домики, эллинги. Они все проходят под одним адресом гаражного кооператива. По сути, гаражи или рыбацкие домики. Безрезультатно. Вообще, если пиламида есть, она должна, раз в полчаса садиться. То есть, если вы вдвоем идете, то чуть ли не каждые 15 минут должна быть поклевка. И это такой, типа, не супер клев, как бы наличие пиламиды. Другое дело, что вот по опыту прошлого года выяснилось, что она вполне может быть и не клевать. То есть на проверенные хорошие воблера, вот я, допустим, Strike Pro Magic Minnow использую, я на него переловил кучу замечательной пиламиды, и больше 3 килограмм особи были, и было такое, что я 30 штук ловил и больше за одну рыбалку. Ну, конечно, не таких крупных, но килошек все равно. А тут голяк. И как бы само собой напрашивается мысль про эхолот, да, то есть был бы сейчас эхолот, мы бы на ходу это все дело прозвонили, посмотрели, нашли бы, где она стоит полосой, может быть, стайки, там, метрах на 25. Такое было в прошлом году, если помните, на Тарханкуте. Я тогда одну взял, двушку, многие не взяли ничего из тех, кто троллили. А при этом подвохи ныряли и доставали по несколько штук, говорят, она там стеной стоит, и она охотится, все с ней как бы нормально. Я обещал себе, что я в этом сезоне займусь рыбалкой на живца. То есть вообще везде на океане ее так ловят, эту пиламиду, да, то есть живую рыбку поймал, насадил вместе с грузиком на отводном поводке, опустил, по эхолоту вначале понял, где она стоит, и я думаю, она будет браться. А ведь кроме пиламиды еще луфай,
да, тоже. Очень часто бывает, что достаешь тавридку, она откусана наполовину. Или, допустим, ловишь на пилькер, ты понимаешь, что там луфарь есть, но вот что-то он не берет. Но понятно, что наживив эту же ставриду, можно было бы его вполне ловить. Так что рыбалка на живца очень перспективное направление, вот, но для этого однозначно нужен эхолот, чтобы разобраться хотя бы, где рыба. Я это все к чему клоню. Я сейчас в данный момент сам не потяну покупку эхолота, он там какие-то 1020 стоит. Я, понятно, соберу большую часть суммы, но кому интересна эта тема, кто хотел бы смотреть еще и через экран эхолота, что у нас тут в Черном море водится, чтобы немножко наши выпуски стали интереснее, приключения, чтобы мы попробовали поймать новых рыб новыми способами, давайте скинемся. Мой номер карточки есть в описании под видео. Даже какие-то там 100 рублей с каждого, это будет за глаза более чем достаточно. И уже через неделю, в следующем буквально выпуске, там, или может через один, уже будем с эхолотом, уже будет гораздо интереснее. Сейчас впереди вторая половина лета, весь осенний сезон, там пойдет интересная рыба крупная, чтобы мы ничего опять не прозевали. Мне кажется, интересная тема. Так что номер карты есть в описании под видео. Там же есть мой номер телефона. Можно пишите, звоните, постараюсь всем всегда ответить. Лучше, конечно, писать, потому что руки часто заняты, либо я на рыбалке, либо работаю. Или пишите вообще в телеграм-канал. Туда подписывайтесь, ссылочка тоже там же есть. У нас там куча всего очень интересного публикуется, потому что на YouTube не попадает. Всякие фоточки, небольшие видео, общение куча, можете обсуждений, задать свои вопросы, найти друзей для рыбалки, каких-то компанию, да. Вот, так что подписывайтесь, кто не подписан, ставьте лайки, пишите комментарии. И всем большое спасибо за просмотр. Всего вам самого доброго. Ни хвоста, ни чешуи, ребята. На связи. До новых встреч.